Всем привет, дорогие друзья! У нас снова распаковка. Посылка опять прибыла. Мы опять на кухне. Сергей. Сергей снова снимает. Здравствуйте, друзья. У нас вторая за короткий срок посылка. И тоже с Германии. Но тут уже, думаю, если я не ошибаюсь, объединились два хороших человека, отправили нам гостинцы. Вот. Сейчас посмотрим, что. Ну и там полезные вещи для моего здоровья, так сказать. Ну, если я не ошибаюсь, если посылка эта, да. Потому что у меня начались проблемы с ногами, и мне выслали тоже, как бы. Ну, сейчас посмотрим, что там. Наверное, сверху там вот это. Это какой-то напиток. Чай. Чай, мочегонный чай мне с Германии. Ну-ка, покажи. Не, Маша, покажи, пожалуйста. Вот я тут наклоню пачку. А то не видно. На себя чуть-чуть. На себя чуть-чуть еще. Вот такой мочегонный чай, скорее всего. Потому что у меня, если честно, у меня сейчас начали в жару опухать ноги, и мне в разговоре так ну, поговорили мы и в переписке, и мне вот она решила выслать вот такой эластичный, на вроде эластичных бинтов, но они туго затягивают, и опухание не происходит. Или отек, или опухание, я не знаю, как правильно, Маша. Отек, наверное, да. Будем это использовать. Так. Это, наверное, тоже из этих чаев уже, по-моему. Ну, чай же с чаем. Да. Это вот тоже. Это все с заводской упаковкой. Это вот такие коробочки. Все из Германии. Это надо. Я потом буду уточнять там уже конкретно какая, что и как. Это тоже, наверное, бинт. Да, тоже бинт. Но это не предупредили. Но это тоже баночка, там тоже для, ну, как бы по состоянию моего здоровья мне отправили. Так, тут уже, тут уже такая, как правильно, чашка. Сюда покажи. Рубашечка такая. Детская кому-то. Ну так-то. Это девочковая? Это, скорее всего, девочковая. Детская рубашка. Так, отложи сразу. Так, ты чашку покажи поближе, а то я так и не смог показать. Поближе на себя возьми. Вот такая красивая, с цветочками. Чашка или как правильно? Ну, так. А, это набор, Маша. Это набор. Смотри, какой красивый набор. Это все очень хрупкое. Это все очень хрупкое, но пока все нормально. Вытаскиваем, и все нормально. Ой, я не знаю, я не умею это сказать. Осторожно, только с Германии доехала, сейчас бы не разбить. Там свечи есть тоже, да? Ну, потом вытащим. Как заталкивать? Более спокойной обстановке потом вытащим. Поставь пока. Вот, ну дай я поближе поснимаю, какая красота вон. Цветочки там. А я не знаю, сейчас будем разбираться потом. Покрути поплавно. Вот там узор какой-то, я хочу посмотреть. Ну какие-то там. Ну посмотрим, короче. Если что,
мы всегда можем написать и спросить. Это такие, как казинаки называются, да? Вкусняшки такие. Завтрак такой легкий. Перекус. Он очень питательный. Например, вот в лес сейчас за ягодами ходить, когда раз взял вот такую одну пластинку, уже там чайничек должен быть. Потому что мне же тоже написали, и главное, они волнуются, чтобы носик не разбился у чайничка. Во, посмотрите, какая красота. Это чайник сапуктен. Лёжа. Ой, я не знаю как. Ну, это набор, давайте. Да. Уже понятно, что набор. Красота вообще. Вот такая красота, друзья. Чайник. Вот мы, правда, не разобрались там вот с этим большим из червиза. Может, что-то доложить. Так. Это толстовочка такая. Так. Детская футболочка. Так, футболка. И все. Вот такая посылка. Ну тут мне написали, вот первая посылка-то была, туда не влезла. И потом вдогонку там отправили вот такой набор такой красивый. И для меня уже это медицинские как бы препараты там и ну все такое. Напоминаю, что вот эти гостинцы, вот что на столе сейчас, это уже объединились две женщины, которые очень сильно помогают нашей семье. Очень сильно. И от нас спасибо. Спасибо. Да. И я вот сегодня уже не буду, вечер уже сейчас закручивать, вот это, попробовать этот эластичный бинт. А завтра уже попробую, потому что да, действительно ноги опухают, жарко и может поможет. Ну, мне сказали, что поможет. Вот Ну, так. значит, попробуешь. И такая красота еще, вот, еще покажу. Чайник вообще идеальный такой большой. Не, чайник. красиво, да? И как мне написали, должно подойти под вашу кухню, под цвет вашей кухни. И действительно он подходит. Красота. Вот именно что сюда? вот для чая. Ну, убери-ка на эти. Туда, может, что-то кладут. Это прям ручь. Ну, я, Маша, ничем не могу Когда ты помочь. выкидать, ты можешь, надо потом спросить. Я знаю. Я понял. Свечка зажигается, чайник подогревается. Сюда кладется? Да. Скорее всего, так. Вот эта же свеча кладется одна. И чайник подогревается свечкой. Ты умный. Ну-ка, поставь чайник, он умещается туда? Скорее всего, да. Вот так. Приспособление такое. Скорее всего, так. Вон сбоку вытаскивается этот. Вон сбоку, где широкая часть. Вытаскивается эта свечка и ставится. А там это для кислорода. Скорее всего, Маша, так. Это я уже мои, конечно, фантазии, но больше предназначения я не вижу. Такого я первый раз вижу. У нас в России такого, не знаю, есть, нет, но я еще не видела. Ну, есть, наверное, Как почему нет. удивительно, Но, как идеально но всё просто сделано. очень интересно.
охота даже попробовать. Я не знаю. Не умеем, да, ты что-нибудь еще натворим. Света не надо. Что-нибудь натворим еще, да. Да. Интересное такое. Очень. Ну, я думаю, я правильно идею. Ну, зачем тогда свечи? Наверное, так и есть. Да. Сообразил очень быстро. Ну что, будем пробовать чай или нет? Там из прошлой посылки там чай был, заварим, да. Вот этой кружкой выпьешь, вот этим стаканом выпьешь. Не, это не будем испробовать еще. Мы еще раз узнаем сначала. Вдруг нельзя подогревать свечкой и испортим такую красоту. Мы сейчас сначала разузнаем. А сейчас просто, наверное, с прошлой посылки там чай заварим и выпьем чай ароматный. Свеча с нами. Но это же свечка не для украшения, а именно вот, наверное, вот туда, под чайник. Понимаешь? Ну да. Чай из мяты с медом. С мятой, да? Вот Маше очень понравился вот этот чай с мятой и медом. Говорит, Маша, очень, говорит, вкусный этот чай. Сейчас вот этот Такой освежающий из чашки запах, с гостинцев первый раз. А нам же еще, ну, как бы в россыпи уже заварку отправили, которая это с ароматами такими вкусными, с добавками. Это уже вот в этом чайнике нужно заваривать. Ну, что в большом. Мы сегодня вдвоем так уже будем пить. Вот такой чай. Но он очень вкусный, ароматный. Вот мне прямо аромат дошел. Ай, вкусно. Пахнет вот этим медом и мятой. Я уже второй, третий день уже это пью. Да, Маша очень этот чай понравился. Да, спасибо огромное. Маша, твоя футболочка, этот чайник, эта Я кружечка очень ну, красиво смотрится. Ну, как бы единый комплекс какой-то. Все в желтом. Да? Красиво. Угу. Да, вкусный чай. Да, я тоже сейчас закончу съемку и буду пить. У нас вон там мармеладики, конфеты. Ой, И- приятный, вкусный. И чай-то вкусный, и посуда какая приятная. А ты смотри. Почему, смотри, я сейчас тоже буду пить, закончу фильм и буду тоже пить чай, такой вот с медом и с мятой. А в следующий раз как-нибудь покажем, как будем Давай. пользоваться вот этим сервизом. Ну все, я буду заканчивать, потому же. И думаю, Маша тоже присоединится к моим благодарностям этим двум женщинам. Вот сегодня они объединились и выслали вот такой подарок. Ну, подарки такие, гостинцы. Обе эти женщины нам очень много уже помогли. И ну, помогают. Большое им спасибо. Большущее спасибо. Вот, от нашей семьи. Спасибо, все было очень как бы приятно. Одежда, я думала, что маленькая, оказывается, идеально подошло мне, и рубашка. и Да, кофточка. за кадром Маша примерила и блузочку, и кофточку, и Всё. идеально все подошло. Спасибо огромное. Вот. Футболочка, конечно, это Катюша. А футболочка, да, Катюша. А кофта и рубашка, вот это вообще идеально. Спасибо огромное за прекрасный такой подарок. Ну, резюме такое. Это на кухню, одежда на Машу, Да. и мне еще свои
ножки, ну, закрутить или как там правильно закутать, чтобы не отекали. Все очень нужное, все очень важное, все очень красивое и все очень вкусное. Да. Спасибо огромное. Мы очень довольны. Спасибо. Все, всем пока, до свидания. До встречи на нашем Канале. канале. Пока. Всем пока.